Ребят, всем привет! Мы с Элиной в Батуми. Мы приехали в старый город. Здесь проходит ярмарка. Сегодня 17 сентября, 17-18. Завтра будет концерт в 8 часов вечера. Мы придем сюда. А сегодня пойдем покажем вам ярмарку. Разные будут здесь ремесленники представлены, я так думаю. Украшения, одежда грузинских дизайнеров. Пойдемте с нами. Вечерний Батуми. Вахтанг, Варсхава, Наташа. Hello, my friend. Приветули, красотули. Вот здесь перекрыли, видите, улицу с двух сторон. Пойдем сейчас на ярмарку. Сезонные фрукты у нас, виноград уже. Малина, инжира очень много в Батуми. Жожоба? Жожоба. Как яблочко. Но оно сухое, я пробовала. Да. Виноградная лоза. Так спокойно что-то тут. Вот начинаются такие лавочки. Здесь представлен чай. Вина. Да, Маржобат, мы пришли. Мы к вам пришли. Украшения ручной работы. Смотрите, какие вещи. Еще фонарики не включили. Наш чай был. Сейчас завершаем, уже завтра будем продолжать. Чай вкусный, всякие полезные сладости. Приходите. Спасибо. Какая-то инсталляция. Не было ее тут. Сейчас уже стемнеет, фонарики включат. Это сумки тоже ручной работы. Мочалки. Сынок, говорит, мой Вовка, говорит, какое-то растение выращивает. Кажется, мухуриану, говорит. Махуряну. Что ты рассказываешь? Да, в Москве, вот мать одного друга моего говорил. Сынок, говорит, мой Вовка, кажется, говорит, под окном, вот на окне, говорит, на подоконнике мухуриану выращивает. Какое-то растение странное, говорит. Мухуриану, говорит, выращивает. Мухуряна? Вот здесь будет завтра концерт. Элен, управляющая магазина, сейчас нам расскажет. Мы в гостях у Кахабери шоурум. Это шоурум грузинского артиста, музыканта в первую очередь, но он же и дизайнер. Вся инспирация обычно идет из музыки. Вот. У нас есть две линии одежды. Этот бренд известен в Батуми. Мы открылись до пандемии, и мы выжили в пандемию. Это радостно. И продолжили сейчас. И возобновились с новыми силами. Теперь у нас еще и Old Batumi Market. Вот этот проект. То есть сегодня у нас... То есть организаторы ярмарка. вы являетесь? Организатором является, да, мы являемся, Кахабери является организатором. Исторически в этом месте, Свято-Гамсахурдия, пересечение с Мелашвили, был рынок.
вот, в Старом Батуми. И мы сейчас возобновляем, по сути, эту традицию. Приглашаем мастеров, хендмейд, кто-то художников, музыкантов. Обычно завтра концерт тоже у нас будет. Концерт Кахабери Ханумс приглашаем тоже на концерт. 8 часов приходите обязательно. Для города делаем вход свободный. Первое это casual. Это майки, футболки, удобные штанишки. Очень приятный Вот. трикотаж, хороший вообще. Да, и качество. акцент здесь идет у нас стиль минимализм, всегда унисекс, и акцент идет на принты. Вот. Принты это, как правило, коллаборации с современными художниками. Это грузинские современные Да, художники. это грузинские современные художники. Вот еще одна картина, выставка, которая у нас была здесь в шоуруме. Периодически проводятся выставки, мероприятия, мастер-классы, просмотры кинофильмов, концерты, диджей-сеты. То есть это не просто как магазин, да, это как культурный такой point, как бы. Вот. Например, художница Тамта Дарчи делали выставку с ее работами, потом сделали такой принт оригинальный, чтобы знакомить наших гостей города и туристов с современным творчеством. Вот, например, то есть у нас акцент именно идет на грузинскую тему, во-первых, и второе это минимализм, как бы, да. Вот здесь написано «Раса цагастим шени, цара да гаргули». Это шотару ставили, классик грузинский, да. Что ты спрятал, то пропало, что ты роздал, то твое. Вот такая прекрасная фраза. Мы очень любим эту модель. Каха придумала эту модель. К сожалению, он сейчас отошел. Мы бы взяли у него тоже Интервью, да. Я видела, он там сидит, разговаривает. вот, и пьет шикарно. кофе. А вот это эксклюзивная коллекция. Эксклюзивная коллекция делается, как правило, там несколько экземпляров всего. И вот такие вещи. Они все с грузинским акцентом, эти вещи. Если вы, например, эта модель, да, вы поняли, это из бурки идет какое-то. А вот это было раньше такие телогрейки, да, мы ее трансформировали, сделали так гламурно. Очень, Тепленько. да, удобно уже. Курджини, да, раньше носили в них. Вот моя бабушка, например, чурчхелы нам зимой привозила из деревни. Вот таких Вот курчи- таких на Да, шею ну, одевала, да? да, вот так вот, но тогда это было из плотной ткани, такой ковровой, да, какого-то шерстяной. Как сумка, карманы Да. такие, да? Отец солдата даже в фильме с такой вот едет, когда вот Да? начинается фильм, он вот такие эти у него висят. И он, Как называется? Хурджини называется. Хурджини, ребят, И мы называется. трансформировали эту модель. Здесь еще какой-то кармашек, да? Да, такой? маленький кармашек для там всех чего-то. Вот. А теперь удобно, если отец солдата, я не знаю, что он продукты, Я да, почему-то носил. помню, что в начале фильма он его с деревни отправляет, Да, у него да, да. висит такой, и вот он к сыну едет, и у него, кажется, вот такие Сейчас если можно они- сюда они не подводят планшет положить, например, да, очень такая. Вино. Это у нас, смотрите, первое, рада вам представить, первое в Грузии музыкальное вино. Сделал Кахабери, выпустил под своим брендом. И смотрите, значит, здесь какая история. По QR-коду вы переходите на специально созданный альбом музыкальный. Девочки поют, и Ханумс, Кахабери Ханумс, многоголосие. Вино сделано винодельней Шато Мере, Кахети. То есть вот винодел, он под этот альбом, слушал альбом, вдохновился и создал для нас такое вот прекрасное вино. Оно вкусное, приятное, полусухое. Полусухое? Да. Можно вот, то есть открываете бутылочку, слушаете музыку и вот такое все вместе. Можно приобрести только у нас это вино. Хороший подарок из Грузии. Такое творческое пространство. Здесь очень такое туристическое место в старом городе, поэтому заходите сюда, в этот магазин. Где находится адрес? Скажите, Адрес пожалуйста. угол Мелашвили, значит, адрес угол Мелашвили и Звяда Гамсахурдия. Мелашвили 9, Звяда Гамсахурдия, дом 8. Приходите в гости, это самый центр старого города, перекресток. Давайте по ценам еще скажем. Сколько стоят футболки вот такие? Футболки стоят 150 лари.
Украины, Василина, Как вы собственно, нарядились. персоной. Да. Это вы друг друга нарядили? Нет, это нарядила нас вот эта вот замечательная Да? управляющая ваша. Красиво у вас. Вот для этого он был выпущенный год, и он получает очень Круто. О, получается, Италию мы видим. Вот. Вот Каха нашел мою талию. На, смотрите. Смотри. Смотрите. Нет вроде? Вот так. Я, собственно, хотел узнать, как батумцы относятся к изменениям в городе, потому что, Каким изменениям? ну, то, что все эти небоскребы у вас появились, вот так все, архитектура изменилась. Растет, так что я понимаю претензии, То есть как но без этого не бывает. Я вам скажу, что батумским не очень нравится это, потому что мы привыкли к маленьким домам, как бы и нам нравилось или не нравилось, это будущее. Город растет, потребность на проживание в этом городе все больше и больше растет, поэтому куда же их помещать, если не высотка? А когда Союз распадался, вы здесь были? Да, я был рад. Что мы очень независимый народ, и нам свобода нравится. Поэтому как бы мы были рады, потому что мы получили свободу и независимость, и свое развитие в такой форме, как есть. Вы считаете, 30 лет Грузия достойно прошла этот путь? Ну, мы мучаемся из-за того, что, в принципе, нам не дают возможность все-таки. Все хотят как-то свою форму общения к нам, а мы хотим свободу. Как кто сейчас не дает? Ну, как не дают? У нас оккупированная территория. Это оккупация. Это территория Грузии. А вы имеете в виду Абхазию и Южную Осетию? Конечно, Абхазия и Южная Осетия. От Кахи подгон диск сейчас зайдет, еще расписаться, распишется. Мы вам сейчас сказочку расскажем и песенку споем. Знаете, очень древняя грузинская сказка, но с очень глубоким смыслом, что на каждого сильного всегда найдется сильнее. Пойдем посмотрим наш виноград. Ой, а виноград съела коза. Козу съел волк. Волка съел охотник. Ружье съела ржавчина. А кто съел ржавчину? Ржавчину съела земля. Классная такая сумка, шах, карманы, 3 в одном. Называется грузинское название Худжини. Классный. Вот, запиши, вот такой подарочек нам сделали. Презент вот такой. Диск Кахабери. Вино, Под диск. такую музыку, вот такой еще романтический. И мне еще вот такой подарок. Посмотрите, какой замечательный. Да, тут Ашхи. А ну-ка покажись, Василина. Просто. Надо еще правильно завязать все. Да. Несколько видов тут этих всех завязочек, веревочек всяких разных. Да. А сзади покажи эту лейбочку. Смотрите, как круто. Кахаверия. Ну, качество, девочки, Раньше просто. хорошо это было. Раньше, когда М? абраги назывались абреки, ну по-русски абраги. Когда они ходили там воровать, девочек или еще что-то, они раз так А, вы так замотались? и все. Подписывайтесь на канал, шерьте, не забывайте ставить лайки. Шерьте обязательно. Обязательно шерьте. Кстати, ребят, вот такие есть белые еще и серые в наличии. Баламбоны. Можно носить как шарф, завязывать, да? Можно носить как рукава с карманами. Тут же карманы еще есть. Теперь покажите. можно сделать. Да, как рукава, смотрите. Так, сейчас еще покажу. То есть это такой трансформер.
форме. Наматываем. Ой, как круто получилось. И этот, да? С топом можно носить, например, с каким-то, Ка- ну, не с Ткань таким действительно платьем, такая да? очень приятная, что Минималистичная. вот я ее одела, и это как вторая кожа, не хочется снимать. Вторая, Так. вот приятно. Девушки носят обычно. А еще можно использовать, когда женщины носят детей. Они же Так и было в слинг, наряд. слинг, да. Детей когда носят. Так вот. и было, её накидывали слинг. наверх. Так накидка была. Все, что хочешь. Что, Вахтан? Вот так и было, когда вот они когда летом вот так перевязаны, летом осенью, а потом раз дождь пошел, накидывали, раз, если грабить фаэтон какой-то, раз, сразу. То есть это многофункциональная вещь была. Что-то ты не договариваешь, все ты знаешь, Вахтан. Что-то мы про тебя не знаем, твое прошлое, У будущее. меня прадедушка Абраги был, поэтому знаю, что такое. Да? Эпнаху, да. Абраги или абрек? Абраг по-русски, а по-английски Абраги? Абраги. Абраги, знаете, что такое? Это люди, которые не принимали советскую власть и уходили в горы. Никакую власть не принимал. Вообще никакую власть, ни советскую, никакую. Им просто. Вот у Вахтанга дед такой был. Нет. Василина, сними У руку. меня был доктор исторических А, наук. дед, да, Смотри. прадед. А прадед был, да, это по материнской линии. По отцовской линии все были ученые, по материнской линии были вот такие все очень интересные люди, Личности. личности. Эпнаху Данелия был такой. В Абашском районе известный. Известный бандит. Известный. Но он не бандит был, а Браги это не бандиты. Они Робин Гуды были. Это были Робин Гуды, да. Грузинские Робин Гуды. Грузинские Робин Гуды. Они просто не признавали. Оппозиция была такая своеобразная. Советские Да, вообще до советских времен, царские времена. Классно. Вот тебе вот эту надо. Какой? Вот такую надо с капюшоном. Да. А у тебя что, без капюшона? У меня без. Вот дата я хочу с Куташки. капюшоном. Это же У меня царские же времена. но это вот, большой размер. Абраги. Вот еще Огромный тогда это размер. было. Свободные Советские времена люди. уже это не было. Показываю вариант. Вот еще так можно. То есть драпировать. Вы здесь импровизируете, получается. Главное, каждая модель у нас дает какие-то возможности для импровизации, они как трансформеры немножко. Да, сейчас в последних показах, сейчас как раз же неделя моды идет, и эти водолазки, один рукав снимают и просто вот на одну руку одевают водолазку, один рукав просто висит. Вот такая трансформация модная она так. Ну как всё. Милана твои велосипедки. Как Милана мои велосипедки одела, да, у меня голову. дочь дизайнер тоже. Вот такой у нас с Миланой сегодня денек, да? Милана, знаете, что сделала? Вот дизайнер точно. Она достала мои эти велосипедки, одела как платье, одну руку подними, одела одну штанину, короче, засунула руку. Здесь у нее вот такое вот плечо голое, и получилось у нее маленькое черное платье. Опять придумала из моих велосипедок. Представляете, что творит эта женщина? А эти велосипедки мне подходят даже. Подходят, дочь, ты такая красивая у меня, длинноногая, вся в мать будешь, да? Вот мы вчера генеральную уборку сделали, а сегодня, видите, лежим. Лежим и загораем, и работаем. А у меня здесь будет комната. Комнатка будет? Да. Сделала маленькое черное платье. Так, ну все, будем прощаться. Да? Да, боже, мы не хотим отсюда уходить, потому что, боже мой, вы не представляете, что это за качество даже. Вот я буду в нем спать, если был бы мой размер, я бы в нем легла и спала бы. Вот честное слово, это без рекламы, придите померить. Вы уже не сможете отсюда выйти. Как Аниситка сказала. Еврейка. Ну что вы хотите? Вино действует. Кахаберия. Вы даже не представляете, что это за вино. Если вы это попробуете, вы не захотите из Батуми, из Грузии вообще уезжать. Наташка разошлась. Ну а что, это правда? Это чистая правда. Вот я люблю Украину, Киев, Сара, вы все. еще не У нас пробовали, красиво. Сара, вы еще не пробовали наши новые напитки, все, которые там А, находятся. да? Ну сейчас попробуем. Еще время есть до утра. Так что мы остаемся. Остаемся. Ну ты что, ради такого дела, как можно уйти? Столик вынесем, и будете продолжать. Прекрасно. Вообще без-
наряд у меня теперь будет. Эта идея пришла, вот здесь вот так вот сделать это, да, Чтобы вот ряды из этого торговые. перекрестка начался вообще маркет, как бы, и вот эта культура старая, и Возрождение всё, старой да, возрождение и трансформация новой, и то, что они должны быть улицы перекрыты обязательно, и пешком должны ходить люди, должны быть какие-то правила, и это экология, и это все очень вместе, все значительные вещи, которые нужно было этому городу, и, наверное, после того, как я решил запустить свое имя как одежду и как свой такой art-place в Батуми, после этого, естественно, не хватило. Это территория, этому творческому наплыву людей, и это все уже начали выходить на улицу. Это уже заметно было за месяц, и через месяц мы основали этот проект. А теперь уже присоединился к этому проекту Евросоюза и, естественно, мэрия города, муниципалитет, и уже мы как-то правильно стараемся вместе создать форму сравнения, что лучше. Вот то, что происходит там с машинами, с этой экологией, и то, что рушится, это все культурное наше наследие и так далее. Это очень много чего приносит вообще культура. Если было бы больше культуры в мире, Было бы больше культурных людей. было бы. Поэтому мы начали из шоурума, вышли, так сказать, На улицу. на улицу. Сейчас И вам вот нужна это вот такой приятный... Экспансия по городам Я- и странам. Я бы сказал, да, я бы сказал, это очень такой, наоборот, приятный вирус, который называется возрождение культурой. И администрация поддержала, само собой, вот это чувство. Я никто не должен поддержать такой красивый, нужный город Украины. На тебе шляпу. Боже мой, Василина мне отдает свою шляпу. Как так случилось? Вы представляете, какая честь? Велосипеды бесплатно сегодня у нас. И все рассказала. Сегодня можете взять бесплатно велосипеды в старом городе. Вот это у нас. Да, в и рамках покататься? акции. И покататься. Ребята, Саш, сегодня и садись. завтра еще приходите. Что на велосипедах? Круто, круто. Все для людей. Велосипеды бесплатно. В общем, я не знаю. Да, пока- сегодня, кстати, мой ТикТок, очень много просмотров, там просто 700 уже комментариев, больше я уже не успеваю читать. Я выставила, что в Грузии детям первым клашкам выдают компьютеры. Я видела, да. Круто, круто. Вот так Грузия вкладывает в детей, но некоторые страны вкладывают в вооружение. Загрязнение города будет, конечно, лучше, чтобы так пешеходная была и будет красота, экология, город развивается, Батуми цветет, пахнет, так что приезжайте в Батуми, переезжайте в Батуми, пользуйтесь нашими услугами и приходите, естественно, вот в шоурум Кахаберы.
работает. Наталья у нас супер риэлтор в городе Батуми. Кстати, минуточку рекламы. Стараемся. Мария. Смотрите, какие она делает шляпки ручной работы. Супер стильная Василина. Муж грузин. Ну классно, господи. Еще саблю, господи, как официально. Мама не говорит. Окей. Я на вас подписана. Да, спасибо. В Инстаграме? Да. В Ютубе у меня еще есть канал. До туда я еще не О Батуми. Уже там добралась. больше 600 роликов. За 3 года я наснимала. Да. Сейчас тоже выложу вас. На ярмарке. Ручной работы, да? Органическое стекло. Это стекло, органическое да? стекло, да. Да, ручная работа, мы его вырезаем, отрисовываем сначала, потом вырезаем. И потом вот в разных Очень техниках. красиво. Спасибо. Где-то вот такое, оно нагревается, гнется. Где-то Это вы покрываем- сами делаете? Да, покрываем глазурью. Здесь глазурь с красителем. Ну, разные. Эта фурнитура стальная, гипоаллергенная, она не потемнеет, не вызывает раздражения, то есть все будет хорошо. Красиво. Какая цена, Сережа? Такие 30 лари стоят, такие 35, 45, такие по 20. Инстаграм ваш, вот этот, да? Студия Мока, да, вот так можно отсканировать, и называемся мы Студия Мока. Ребят, студия Мока, Батуми. Вы сами откуда? Из Беларуси. Беларусь. Я уже живу здесь 4 месяца. 4 месяца? И организовали? Или вы привезли уже это все, Я да? привезла с собой много, но уже часть делаю здесь. Но много привезла. Через Инстаграм продаете, да? Всего доброго. Спасибо. Олечка. Привет. Привет, Василина. Я Маржова. Здравствуйте. Так, Оля. С Олей у нас был тоже ролик на канале. Оля у нас художник. Василина очень хорошо снимает. Да. Спасибо за интервью. Смотрите, какие работы. Вот сейчас она выставила здесь. Славные работы. Да, вот В этой книге других проектов нет, только его. Зураба. Зураб Винопад. Винопад. Оля, кстати, организовывает еще мастер-классы. Тоже укажу ее Инстаграм. А, не организовывала? Все, закончила я. Я Да только ты пишу что? на заказ. всё. Только на заказ? Да, Ну, молодец. Значит, есть работа, много работы. есть. Да. Да, отлично. А посмотрите, какая красавица. Вживую покажи. Да, так и живую я ее снимала уже. Все, пока-пока. Ну, нравится нам на тебе эта штучка. Все, я покупаю однозначно.
Всегда